Париж. Юрий Рязанов. Растворяясь в воздухе Парижа, замирая в празднике огней, мы с тобой становимся все ближе, мы с тобой становимся родней. И, бродя по пустоночным скверам, семеня в гармонии аллей, наполняемся тончайшим милым светом, изумляясь в готике церквей. Сколько элегантности в фасадах, тишины и изящества во всем. Суетясь в рождественских базарах, мы летим, взлетаем, мы поем. Пожирая красоту Парижа, окунаясь в беззаботность дней, мы с тобой становимся все ближе, мы с тобой становимся родней. Через вереницу испытаний, вглубь веков невольно заглянув, восхищен величием Парижем, море изваяний утонув. И ходя по сказочным дорожкам, чувствуя тепло твоих плечей, становлюсь как будто выше ростом, становлюсь физически сильней. Даже в горловине дней военных Бог Париж чудесно защитил, не взорвал чудесное творение. Дитрих Хольтиц подвиг совершил. Он приказ не выполнил ужасный. В одночасье выбрал трибунал. А теперь стоит Париж прекрасный. Слава тебе, вражий генерал!